Привет, друзья! Сегодня заехал к ребятам из компании Турков, которые занимаются вентиляцией. И хотели бы поговорить конкретно о приточно-вытяжной вентиляции с рекуперацией воздуха. Со мной рядом Максим. Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня хотим рассказать вам про приточно-вытяжную вентиляцию с рекуперацией тепла и влаги. В данном случае это приточно-вытяжная установка с рекуперацией Зенит 550 ХЭКа, производство компании Турков. Производство находится в Москве, наше отечественное производство. Значит, особенности данной установки. Установка выполнена в корпусе из вспененного полипропилена 50 мм. Это позволяет монтировать ее на холодных чердаках, на улице. Единственное, нужно будет, если на улице монтируете, защищать ее от непогоды навесом. В данной установке установлен трехступенчатый пластинчатый энтальпийный рекуператор. КПД данного рекуператора 84%. Также эта установка оснащена встроенной автоматикой. Есть два варианта пультов, монохромный и цветной. Также в данной установке присутствует нагреватель, керамический нагреватель 1,5 кВт, что позволяет догревать воздух до заданной температуры уже после рекуператора. Значит, основное преимущество данной установки — это отсутствие конденсата. То есть установку можно монтировать в любом положении, горизонтально, вертикально, под углом. Также это высокий КПД, опять же повторюсь, до 84%. Установка работает до минус 35 без преднагрева и без обмерзания. В данных установках вообще отсутствует преднагрев, только догрев до заданной температуры. Обеспечивает воздухообмен в помещениях до 180 квадратных метров, объем прокачиваемого воздуха 550 кубов. Максим, какие вы обычно используете комплектующие воздуховоды, если я правильно их называю? Ну, правильно, да, называете. Значит, воздуховоды в основном используются из оцинкованной стали. Преимущественно стараемся использовать круглые, для того, чтобы исключить сопротивление и снизить уровень шума в самом воздуховоде. Пластиковые воздуховоды также применяем, но при наличии канальных увлажнителей. Значит, каждой установке мы оснащаем шумоглушителями, чтобы исключить шум, передачу шума от вентилятора в канал, ну и, соответственно, в помещение. Утепляем в зависимости от того, где находится установка. Если она находится в холодном помещении, то утепляем все воздуховоды, которые идут в помещение, то есть это у нас приток в помещение и забор воздуха из помещения. Если установка у нас смонтирована в теплом контуре, то утепляется забор и выброс на улицу, там, где у нас находится холодный воздух. Делается это для того, чтобы исключить возникновение конденсата либо на воздуховодах, либо внутри воздуховода. Подключается в основном гибкими воздуховодами шумоизолированными. Во-первых, удобнее монтировать дальше монтажником решетки к потолочному пространству. Ну и снижается немного уровень шума, если таковой вообще есть. Также можно дооснастить данную установку канальным увлажнителем, канальным кондиционером, установкой с высокой фильтрацией. То есть, ну, в принципе, можно полноценную сделать климат-контрольную систему климат-контроля. Какой сервис осуществляется в процессе эксплуатации? Значит, в процессе эксплуатации нужно единственное, что менять фильтры по таймеру. Таймер задает автоматика 4000 часов. После 4000 часов снимается крышка. Могу в дальнейшем показать, как это все делается. И производится замена фильтров. Фильтры стоят здесь F5 на приток и на вытяжку. Значит, стоит на заборе для того, чтобы пыль не попадала в помещение, а на заборе из помещения стоит для того, чтобы исключить попадание и забивание рекуператора пылью домашней, скажем. Какая экономия? Можно немножко в цифры вдаться, да, то есть данная установка 500 кубов, при минус 5, если мы беремся сравнивать приточную установку и приточно-вытяжную с рекуперацией тепла, зависит еще от температуры и влажности вытяжного воздуха. Соответственно,
При температуре после рекуператора с минус 5 он догреет до плюс 15, плюс 16, и нам понадобится около 400 Вт для того, чтобы догреть до плюс 18 воздух входящий. То есть, ну, практически 4 киловатта в час в зимнее время мы экономим на догреве. Ну, соответственно, можно умножить это все на стоимость электроэнергии, умножить на 24 на месяц, и экономия будет достаточно большая. Ну да, в совокупности за счет того, что воздух теплый выбрасывает из дома, догревает входящий с улицы, не смешивая его, тем самым сохраняет энергоэффективность дома. Практически на всех наших объектах ребята устанавливают свои вентиляции. Расскажи, Максим, что из последнего мы установили на нашем объекте и сколько кубов, какие комнаты, приток, отток, вот более. Ну, вот последний объект, то, что мы делали с Игорем, это был каркасный дом двухэтажный, площадью 150-200 метров. площадью около... 150-200 метров это за счет того, что второй свет. Если второй свет сделать как жилой, то получится 200 метров. Да, то есть, ну, получается у нас вентилируемая площадь около 200 метров, правильно? Да. Около 200 метров квадратных. В данном доме мы использовали как раз вот такую установку приточно-вытяжную с рекуперацией «Зенит» 550 хэка на 500 кубов. Приток у нас был сделан в жилых помещениях. Это спальни на втором этаже, кабинет и, по-моему, гостевая, да, комната? Да, гостевая. Вот. Также был приток осуществлен в зону гостиной. Приток в зону гостиной. Да, в зону гостиной. Вытяжка у нас сделана из рабочих зон. Это в санузле, в гардеробной, и также часть вытяжки идет в зону кухни-столовой. Да, кухни-гостиной. Кухни-гостиной. Да, в зону кухни-гостиной. Соответственно, у нас, насколько я помню, присутствует там камин. Да, у нас камин присутствует. Так как в данном доме присутствует камин, мы убрали практически все вытяжные элементы из жилых зон для того, чтобы исключить возможность некорректной работы камина. Значит, часть трасс у нас проходит в межкровельном пространстве, в утеплителе. Нами были выбраны плоские воздуховоды 100 на 300 миллиметров. Все воздуховоды утеплены, 20 миллиметров пенофола. Забор и выброс воздуха на улицу и с улицы также утеплены, так как они находятся в теплом помещении, для того, чтобы исключить возможность образования конденсата из-за перепада температуры. Решетки у нас по проекту в жилых помещениях 100 на 200 расчетные, соответствует притоку в гостевых комнатах по 50 кубов, в спальнях по 75. В кухне-столовой у нас решетка 100 на 300, приточная вытяжная, и расчетный воздухообмен там около 150 кубов. Вся система сбалансирована, то есть она забирает 500 кубов и подает 500 кубов. В данных установках имеется 3 скорости работы вентиляторов. Каждый вентилятор можно регулировать по мощности, соответственно, можно сбалансировать, соответственно, можно установить дисбаланс по притоку, если таковой нужен, и по вытяжке, опять же, если таковой нужен. В данном случае у нас в последнем доме сделан баланс 500 кубов приточный, 500 вытяжной. Вот. Также есть возможность установить режим работы для камина, то есть сделать притока больше, чем вытяжки. Вот. Но это нужно рассчитывать, исходя из особенностей каминов. Перед началом монтажа осуществляется разработка рабочей документации системы вентиляции, утверждается с заказчиком, и дальше приступаем к закупке оборудования, его последующей доставке, монтажу. Ну и вы можете видеть конечный результат на канале у Игоря. В какие сроки вообще поставляете оборудование? Значит, по поводу производства самих установок, производства 21 рабочий день.
чаще всего установки от 200 до 550 кубов, они либо есть в наличии, либо есть полуфабрикаты, то есть скорость снижается где-то до 2 недель. Вот. Поставка самих воздуховодов занимает около 3-4 дней. Монтаж, ну как бы опять же, если все идет гладко, это около 7 дней на дом 200 квадратов, но все зависит от того, от количества утеплителя, от количества отверстий, ну и от других особенностей всех домов, которые присутствуют всегда при монтаже. Помимо приточно-вытяжных установок с рекуперацией, компания Турков производит большое количество систем вентиляции, оборудование для систем вентиляции, частных домов, бассейнов. Для бассейнов производятся осушители. Вот у нас есть пример приточно-вытяжной системы вентиляции с ассимиляцией воздуха для частных бассейнов. Данная установка оснащена водяным нагревателем. Работает она в паре с вытяжной установкой. Данная установка помогает осуществлять воздухообмен в помещении бассейна, а также удалять излишнюю влагу. Догревается частично за счет подмеса воздуха отработанного, который забирается из помещения бассейна, частично догревается водяным нагревателем. Также в линейке Турков присутствуют канальные кондиционеры, осушители воздуха, приточные установки с электрическими водяными нагревателями, отдельно вытяжные установки, тепловые насосы. Ну, в общем, практически все, что нужно для вентиляции любого помещения.